И снова здравствуйте, уважаемые подписчики. В предыдущей части нашего видео я обещал показать в разрезе, почему же все-таки выходит из строя данный масляный радиатор двигателя ОМ651 производства Mercedes, из-за которого в итоге выходит из строя двигатель ОМ651, клинит коленвал и двигатель ремонту не подлежит. Требуется покупка контрактного мотора. Так вот, дело все в том, что внутри очень мелкие каналы прохода антифриза. Поэтому забиваются эти каналы и масло перестает охлаждаться. Антифриз входит в эту трубку, проходит через радиатор и выходит в это отверстие. Масло входит сюда и выходит вот сюда. Так вот, если подуть в данный радиатор, то он будет дуться очень плохо. Соответственно, мы понимаем то, что каналы уже почти забиты. Так вот, я уже подготовился, разрезал радиатор другой, который уже с заклинившего мотора. Он вообще не продувался до того, как мы его разрезали. То есть забит полностью. Во-первых, вот здесь грязь такая, которая еле отколупывается. Ну и в мелких сотах, посмотрите, какие они мелкие. Они очень быстро забиваются от некачественного или старого антифриза. От накипи. Так вот, чтобы избежать поломки вашего двигателя ОМ651, требуется хотя бы через 100, 200, 300 тысяч километров менять данный радиатор, и ваш двигатель будет ходить миллион, а то и больше, может даже 2. Потому что есть уже у нас несколько клиентов, которые оставляют свои комментарии, которые уже прошли больше миллиона, еще неизвестно сколько пройдут, меняя каждые 100-200 тысяч данный радиатор. Поэтому пробуйте, оставляйте свои комментарии на нашем канале, подписывайтесь, ставьте лайки. Всего вам доброго, до встречи.